Вы знаете, на чем остановились? Про то, какую бы ты страну сделала для первоклашек? Весеннее. А что бы там было? Может быть, какие-то парты были другие? Стулья? Ну, что там все, всегда было тепло, угу. чтобы дождя не было, чтобы мусора не было. А как бы ты хотела сидеть, на стульях или как? Я хотела бы сидеть на стуле. А если тебе можно было бы сидеть на полу, на ковре? Нет. Почему? Потому что на ковре могут быть детишки, <С1> mm. маленькие еще. И они могут э, ну, взять там чего-то и разлить на столе они не залезут, а угу. и а... не будут ничего делать. А расскажи о своих учителях. Кто у тебя учителя? Моя учительница в первый раз была... Вторая учительница, которая пошла во второй детский садик, была Жанна Николаевна. Угу. А здесь в школе у тебя что за учителя? Ну, в подготовительном у меня была Вера Владимировна. А вот про первый класс, вот сейчас кто у тебя? Ольга говорит? Владимировна, сейчас он у нас Ольга Николаевна. Какая она, расскажи. Она хорошая, добрая, умная, вежливая. А еще кто у вас преподаватель здесь, по музыке это кто? Игорь Николаев. А он какой? Он смешной. Он всегда любит нас смешить. Он любит нам разные загадки ради рассказывать. Mm -hmm. А физкультура? У нас два учителя два учителя физкультуре. Женщины и мужчины. Да, да, мужчины. Так у тебя произошло за последний год такое самое-самое запоминающееся, самое яркое, что Чтобы... было? То, что я научилась читать, писать. А события какие-то вот прям такие? Помимо того, что научилась. Что-нибудь было? То, что я училась правильно писать. Mm -hmm. Хорошо читать, ну и, конечно mm -hmm. же, это математика, самая моя любимая урок, я научилась по математике очень хорошо. Mm -hmm. А расскажи о твоих друзьях здесь, кто у тебя друзья? У меня друзья... Здесь. Мои друзья, Гера, Андрей, Ксюша, Олеся, Федя, Елена. Оклегина Ульяна, Пасхина Ульяна. Какие они, расскажи? Они хорошие. Именно у Яна любит играть с мальчишками. А -а -а. У с а, там с Алешей, с Ярославой. А что для тебя дружба? Для меня у меня дружба. Когда мы дружим, мы играем, общаемся, встречаемся там где-то на площадке. У -у -у. А как ты себя представляешь и своих друзей как, э, в одиннадцатом классе? Какие вы будете? Я представляю своих друзей, они уже вырастут. Буду будут, роста большие уже. Угу. Самые. Угу. А, ты была счастлива в этом году? Да. А когда ты была? Как это счастье? Что ты испытываешь? потому что мы играли с Ксюшей, с Олесей, с Алиной. Мы любили друг друга еще в порту. следующий вопрос. Ты кого-нибудь любишь? Любим. Кого? Я люблю свою подружку Ксюшу, Алину, Олесю. Угу. А чем взрослые отличаются от детей? Взрослые, они старше. Они старше, и они идут на шаг. Потому что старшие ведут себя <связь> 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 Потому что старшие, они не такие, как и дети. Какие? А дети по-другому. Они все время любят там что-то наше делать, там чего-то. Поэтому. А ты хочешь быть взрослой или маленькой? Взрослой. Чтобы все время что-то делать? Угу. У тебя есть мечта? У меня есть мечта. какая мечта, что когда я играю с сестренкой, мне кажется, ну, как будто вот они старше меня, а я младше. Или они младше, а я старше. Ну я, конечно, старше, потому что они меня младше. Братьку два, года, а сестренке три месяца. Ну, не три месяца, Здесь а месяц, вот, вот, Кем ты хочешь быть? Я хочу быть юристом. Юристом? А у тебя кто-нибудь есть в семье юриста? Папа. А, понятно. Начину Он день и ночь ты. работает. А, а в какой стране ты живешь? В Москве. А в стране? России. А какая она? В, Москве, в этой стране есть много чего разного. Mm -hmm. Тут лес, там речки много. Mm -hmm. Есть поблизости тут тоже речка, там слишком много жуков. Mm -hmm. Я кого упал, но она очень хорошая. – А в какой стране ты будешь жить, когда вырастешь? В, Москве, да. в России, да? У вот тебя есть какая-нибудь любимая песня? Моя любимая песня... У меня много любимых песен. А какая первая на ум приходит? Первая моя любимая – это «Перепелочка». А как она звучит? А ты где-то ее... Ты занимаешься, да, где-то? Ну, да, я на скрипке, а. на фортепиано. А, это там узнала, да, эту песню? Все, это ну спасибо. Я ее уже давно знаю. Все, спасибо огромное. Все.